Дебют Джастина Гейджа в UFC состоялся летом 2017 года. К концу второго раунда, когда оба изрядно устали от бесконечных разменов, Гейджи пошатнул Джонсона апперкотом. Майкл стал отступать, Хайлайт продолжал забрасывать его бомбами, но когда соперник свалился на канвас, Джастин кинематографично приказал ему подняться обратно на ноги. Минуту спустя то же самое повторилось снова. Джонсон был на грани катастрофы, и Хайлайту оставалось вбить финальные удары. Гейджи вбил эти гвозди коленями, заставил судью вмешаться и остановить побоище. Это был дебют Джастина Гейджа в UFC. Илья Топурия пополнил ряды промоушена номер 1 в 2020-м. У 23-летнего проспекта был идеальный рекорд 8-0. 7 из этих побед были досрочными, но из них только одна была добыта нокаутом. На заре карьеры Матадора делал больше акцент на борьбу и грэпплинг, параллельно прокачивал бокс и становился все более уверенным в своей стойке. В дебюте Илье пришлось долго и упорно бороться с Юсефом Залалом, и добыть нокаут, как это сделал Гейджи в дебюте, не вышло. А вот во втором бою, который прошел всего спустя 2 месяца, Илья впервые раскрылся как опасный нокаутер. Размашистыми боксерскими комбо он прижимал Дэймона Джексона к сетке, всадил левый хук точно в корпус, чем заставил беднягу опустить руки и тут же наказал за это боковым справа. He's just unloading on Damon Jackson right now with all combinations. Those body shots have now officially now set up the headshot and it's all over. The walk-off KO for Илья Топурия. Поединок Ильи Топурии против Джастина Гейджа будоражит фанатов не только из-за того, что это объединительный бой двух чемпионов, но и из-за той разрушительной нокаутирующей силы, которая содержится в кулаках Хайлайта и Матадора. В этом видео вспомним все самые брутальные нокауты двух хедлайнеров турнира в Белом доме. Прямую трансляцию их поединка можно будет найти, конечно же, в нашем телеграм-канале Калугин ММА, QR-код на экране, а если вдруг ты пропустишь этот бой каким-то чудом и не увидишь, как один другого отправил в нокаут, то видео нокаута после боя также будет в нашем телеграм-канале. Да и вообще там все самое важное, теперь за UFC можно следить буквально в одном месте. Ссылочка в описании, QR-код на экране, всех будем ждать. Летом 2018-го Джастин Гейджа возвращался в клетку, чтобы закрыть самый неудачный период в своей карьере. Он не побеждал уже целый год и за это время проиграл досрочно 2 боя Эдди Альваресу и Дастину Порье. Оппонент Джеймс Вик был неудобен своими габаритами. Он превосходил Хайлайта на 10 сантиметров в росте и на 15 в размахе рук. И все же Гейджи добрался до его челюсти. Уже в первом раунде Джастин поджал оппонента к сетке, смахнул блок левой рукой и тут же забросил зверский оверхенд справа, от которого Вик потух моментально. До того дня, когда Илья Топурия уже в качестве чемпиона объявил, что он полноценно поднимается в легкий вес, у него был лишь один опыт выступления в этом дивизионе. Бой с британцем Джеймом Хербертом у него на родине. Бой, который едва не обернулся для Ильи первым поражением в карьере и до сих пор остается его самым сложным поединком в UFC. Илья сильно уступал Херберту в габаритах и не мог нащупать свою дистанцию, съел очень болезненное колено прямо в челюсть и едва не улетел в нокаут от хайкика. Однако, выдержав стартовый шторм, Матадор перестроился и, выйдя на второй раунд, открыл охоту за головой соперника. Он сократил дистанцию, лишив оппонента пространства за счет прессинга. А когда Херберту было уже некуда бежать, припечатал его мощным хуком справа. Шикарный однопанчевый нокаут. Топурия вырубил британца в Британии, но трибуны все равно сходили с ума от восторга. Поединок Джастина Гейджа и Эдсона Барбозы должен был определить обладателя самых злых лоу-киков в этом спорте. Оба славились тем, что рубили ноги соперников словно топором. Пока бразильский ветеран пытался киками замедлить молодого и голодного проспекта, Гейджа просто забыл про лоу-кики. Он оттеснил Барбозу в его же угол, выждал, когда тот начнет смещаться под правую руку и выбросил ее.
Одного удара по касательной оказалось достаточно, чтобы положить Эдсона на канвас с закатившимися глазами. Это был 21-й бой Барбозы в UFC, но никто и никогда не делал с ним ничего подобного. К началу 2024 года Илья Топурия, во-первых, добрался до титульного боя, являясь самым горячим проспектом в своем весе, а во-вторых, окончательно зарекомендовал себя как техничного и взрывного боксера. В прошлом бою он так жестко избил Джоша Эммета на руках, что забрал 3-й и 4-й раунды со счетом 10-8. Один судья и вовсе поставил безумный 10-7, что встречается очень редко. А итоговый счет за 5 раундов впервые в истории лиги был 50-42. Чемпионом на тот момент был Алекс Волконовский, который на свою беду торопился слишком быстро вернуться в дело после тяжелого нокаута от Махачева в их реванше. Топурия охотился за челюстью почти 2 полных раунда. В конце второго он выбросил комбо из 3 ударов. Ни один из них не попал в цель, но так Илья запер Волконовский в углу, где один точный удар в область уха закончил одну эру чемпионства и начал другую. Сумасшедший 2020 стал для Джастина временем возможностей. Когда титульный бой между Хабибом и Тони Фергюсоном в очередной раз сорвался, то лиге срочно понадобился боец, который находился в США и заслуживал подраться за временный пояс Эль Кукуя. Гейджи оказался идеальным кандидатом. Перед боем все списывали его со счетов, ведь старина Тони шел на рекордной серии из 12 побед и считался вторым легковесом после Хабиба. Ради победы в этом бою Гейджи отказался от своего типичного стиля безумного рубаки и решил работать хладнокровно и размеренно. Смена паттерна дала свои плоды. Джастин просто разнес Фергюсону все лицо, залил его кровью и пробил 100 тяжелейших панчей, которые Тони принимал и отказывался падать в нокаут. К 5-му раунду стало ясно, что Эль Кукуй уже ничего не изменит, а каждая следующая атака просто отнимает у него лишнее здоровье. За 1,5 минуты до финального гонга судья наконец-то вмешался. Гейджи оформил технический нокаут, прервал легендарную победную серию, впервые взяв титул UFC, и запустил безвозвратный процесс падения Тони Фергюсона. No, I don't think so either. And he's getting punished. And he's getting beat up. He's real hurt. Oh, he's hurt bad. They're gonna stop the fight. That's it! Justin Gaethje! В первой защите своего чемпионства Топурия встретился с Максом Холлоуэем. Самый опасный нокаутер полулегкого веса встретился с тем, кто ни разу за 15 лет карьеры и 33 боя не бывал в нокауте. Челюсть Макса считалась куском монолитного гранита, но Топурия принес в октагон кувалду по размеру. Гавайец неплохо держался до середины 3-го раунда, один из судей даже отдал ему первую 5-минутку. Однако на экваторе боя Топурия пробила хлесткий прямой и пошатнул Макса. Заставил того пятиться к сетке, обрушив на него несколько плотных хуков. Но Холлоуэй выдержал и это. Гавайец смог разорвать дистанцию и отойти от клетки, казалось, самое страшное позади. И как только фанаты так подумали, Топурия сразил Макса выстрелом слева. Этим ударом Илья разбил не только челюсть Холлоуэя, но и сердца миллионов фанатов по всему миру. Смотреть на Макса в нокауте было больно всем, но лишь так Матадор мог заставить зауважать себя даже самых злостных хейтеров. На финальном этапе своей карьеры Джастин Гейджи стал вырубать соперников гораздо реже. За 6 лет с боя против Тони Фергюсона Хайлайт провел 8 боев, выиграл 5 из них и оформил всего 1 нокаут, зато какой! Летом 2023-го Джастин бился за пояс БМФ против Дастина Порье. Это был реванш спустя 5 лет, и первый бой Гейджи проиграл разгромно. Казалось, что и во втором поединке у него почти нет шансов. Порье по-прежнему был в полном порядке и на бумаге выглядел более техничным ударником с крепкой челюстью. Гейджи решил эту проблему в самом начале 2-го раунда. Он выбросил один удар, который до этого мы почти никогда не видели в его исполнении. Один точный и неожиданный хай-кик. Бриллиант был расколот вдребезги.
Переход Ильи Топури в легкий вес сопровождался огромной интригой. Всем было интересно, как испано-грузин с его скромными габаритами впишется в дивизион к более крупным парням. Сохранит ли он прежнюю скорость и тайминг? Будут ли его удары такими же сокрушительными? Ответы на все эти вопросы дал поединок с Чарльзом Оливейрой. Бой продлился 2,5 минуты. Именно столько понадобилось Топури, чтобы дождаться момента для идеальной контратаки. 2 хуками он отключил Дю Бронкса от сети и стал новым чемпионом в легком весе. Оливейра провел в UFC 15 лет и больше 30 боев, бился со множеством легенд, но никогда прежде не улетал в такие глухие нокауты. Absorbing these shots. Well, he's already busted up. Guys out now. He is now knocked out in a row.